Волхвы забудут адрес твой, не будет звезд над головой, и только ветра сиплый вой расслышишь ты, как встарь. Ты сбросишь тень с усталых плеч, задув свечу пред тем, как лечь, поскольку больше дней, чем свеч, сулит нам календарь. Что это? Грусть? Возможно, грусть, напев знакомый наизусть, он повторяется, и пусть. Пусть повторится впредь, пусть зазвучит и в смертный час, как благодарность уст и глаз тому, что заставляет нас порой вдаль смотреть и молча глядя в потолок, поскольку явно пуст чулок, поймешь, что скупость лишь залог того, что слишком стар, что поздно верить чудесам, и взгляд, подняв свой к небесам, ты вдруг почувствуешь, что сам чистосердечный дар.